филиппийцам 4-4 и далее. Радуйтесь всегда в Господе, и еще говорю, радуйтесь, кротость ваша да будет известна всем человекам. Господь близок, не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве и прошении с благодарением открывайте свои желания пред Богом, и мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдает сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе. Орлиные крылья с размахом ветров над разбитыми скалами. Он планирует орлиный полет. Он забыл пути водителя, готов он на все, но не знает, что распутство дневной жизни ведет его в ров. С гулянки в собрание он говорит «It's okay», но он не подозревает, что он уже не человек, а зверь. Иисус, он стучится, открой свою дверь. Но он не верит, говорит, подожди, ведь моя жизнь как карусель. Ему забавно, он говорит, дай мне вино, дай мне любовь, а завтра еще. Сатана, улыбаясь, ему смотрит в лицо, но он не знает, что есть у него душа. Часто во сне чувствует он жар огня, во сне восклицает «Иисус, дай мне воды!» Грех заковал, он стал раб, и теперь считает, что Иисус ему враг. Он хочет кричать, но нет ответа. Смерть любит пугать, она любит мрак больше света. Он себя считал крепче металла, крепче железа. Он думал, я король, насмехался над верным. Он плюнул на жизнь, сказал себе в сердце, не денежная валюта дороже Иисуса. Он захотел подняться выше оболочки земной. Он сказал, мне этот мир нравится, но в сердце звучало эхо, постой. А милая мама молила, сыночек, постой. Проходили года, она умерла, поднял доэлект, играл до конца, купил ламборгини, себя забавлял. И однажды он Богу скрикнул, закричал, «Зачем ты мне нужен? Я воин, у меня рука как кинжал, я имею миллионы, у меня друзья капитал». А Иисус грустно смотрит, и ему он говорит, «Раздай все богатство, приди, даже прощаю, если ты и бандит. Я знаю, твоя душевная рана болит». Но он пошел еще дальше, переступив за порог. Он с усмешкой сказал, «Нет ада, это просто обман, чей-то стишок». И однажды по трассе он на машине асфальт обжигал, внезапно потеря контроля, и уже не веря в воздух, и пред смертью кулак свой зажал. И тут он очнулся, и видит он рай. Он сказал Иисусу, «Прости меня, я был неправ». О, как поздно, замолкни, неверный раб. И слышит он хохот, и видит он ад. Он ужасно стоная понял тогда, и думал, что сон, но реальность она. Но Иисус призывал, а он шел на рожон. Тогда будет поздно, друг мой, когда церковь Христа вознесется в небеса. Тогда ад откроет львиную пасть, и поглотит он всех любивших эту житейскую грязь. Так покайся, мой друг, скоро конец. Мне больно смотреть на мир, которому сатана есть отец. Дружи с Иисусом, и спасет он тебя от годины искушения, от порока греха. Когда солнце померкнет и луна облечется в кровавый вид, тогда больно станет на этой земле, кто останется жить. Если сейчас тебе стыдно христианином прозваться, тогда как ты станешь им, когда за христианство будут рубить головы и издеваться? Ведь это времена благословенные, все гряду скоро, слова откровенные, а потом гнев Христа, великого Бога. Будь разумным, приди, он любит тебя, стоит и стучится за порогом. За нами выбор, ну куда ты без Бога? Люди ищут правильный путь, каждый удар сердца словно разбивает пульс. Быстрые пули, люди выбирают в ад путь, они говорят пусть. Суть жизни, проживу, умру и никогда не очнусь. Ну дорогие люди, не верьте иллюзии, Голливуд триллер развратил реальность человеческой сущности. Еще одна ступень. Годы трудные, но уходят года, как гудки минутные. Время не лечит, с каждым днем
нам твое бремя время калечит. Если было бы так легко одеть колечко, и тебя нету, забыть всякую проблему, просто растаять, как снег, достигая горячую землю, просто шатают, как пьяница свою веру. Я скажу честно, я верю в Бога, Он прекрасен, Он чудесен, Он не сказка, Он не басня на ветер. Когда я смотрю с юга на север, я молю Бога, не дай мне потерять с тобою коннекшн. Люди, Ему поверьте, Он откроет вам двери, Его слово не ересь, хватит судить друг друга, Он любит всех, не распинайте своим пустословным распутством. Больно, когда падает дождь, это больше слезы, Его плач слышен, как удар молнии. Молодежь, простите друг друга, не судите друг друга, любите друг друга. Аллилуйя, слава Богу, аминь.